Собственно, мы вам будем устанавливать вакуумную заслонку, все делать с комплектом, который надежно, это компрессор, ставится в багажное отделение, он отдельно на предохранителе идет, и на все про все нам нужно где-то, если у вас получится, часа на 3 машину вот так вот оставить. Да, хорошо. Вы можете у нас побыть, либо отойти, посидеть, кофе, чай. У нас есть Кунцево Плаза. После того, как придете, послушаем уже на результат, на эффект. Посмотрим. Все, отлично.